Здравствуйте, дорогие рукодельницы, мои любимые подписчики и гости канала. Сегодня я решила сделать Crazy Quilt. Собрала лоскутки, в основном темные тона. Тут разные совершенно ткани, как и положено в Crazy Quilt. И буду шить. В центре я расположила один из самых темных моих кусочков ткани. И вот скалываю, пришиваю, заглаживаю. Я не буду прямо подробно останавливаться на том, как я шью Crazy Quilt. Я оставлю в описании ссылочку на те видео, которые у меня уже есть с Crazy Quilt, где я более подробно показываю, как его шить. Центральную часть своего Crazy Quilt я шью обычно совершенно как всегда, а вот по уголкам я задумала интересное. И я, конечно, обязательно вот это вот вам все покажу. Я уже почти закончила делать уже свой кусочек в стиле Crazy Quilt, и у меня остался только вот этот уголок. Я его хочу сделать криволинейным. Я вот так вот прорезаю сегмент круга. Я сначала попробовала, конечно, вот в этом углу, посмотрите, я как сделала, такой вот как бы веер. И я, конечно, сомневалась, что у меня получится, потому что я делала в первый раз, но попробовала, получилось, и я решила показать и вам, как это делается. Сначала, в первую очередь, я, конечно, отдельно шью этот веер. У меня вот кусочки, полосочки такой ткани, из которых шила вообще весь этот квилт. И я их вот расположу сейчас в том порядке, как мне интересно будет. И сошью между собой такими секторами. Я делаю сначала большой веер. Вот такие вот расцветки у меня получаются. И я вот из этих вот 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 цветов, из них сошью веер. Просто складываю один с другим кусочки и прошиваю. Я прошила, разгладила, и я хочу чуть-чуть сделать эти сектора снизу поуже, поэтому я так вот их просто на глаз подстригаю, и все. Теперь я в серединку хочу синий. Девочки, не забудьте поставить лайк, не сдерживайте себя, подписывайтесь, если еще не подписаны, и, конечно, пишите свои комментарии. Вот такой я веер сшила. Здесь я кусочек коротенький уже пришила, потому что у меня все равно здесь длинный и не нужен. У меня здесь хватит его. И теперь я вырежу вот эту вот деталь, которую я буду вшивать, криволинейную. Вот поэтому я краю буду вырезать. Я на глаз делаю, потому что я думаю, что как бы я ни сделала, если что, я все распарю, а видео выкладывать не буду. Я все время так думаю, себя успокаиваю. Но я надеюсь, что все у меня будет нормально и хорошо. Вот так вот я обрезаю. Это у меня красота еще останется на что-нибудь. Мне надо, чтобы это было вот здесь. Вот эту деталь я сейчас немножечко чикну, чтобы было видно, что должно получиться. И вот эту сторону чуть-чуть я закруглю. Как-то вот так вот я его буду пристраивать. Я беру мелок или мыльце и вот так вот рисую, где это у меня будет. Чтобы мне, когда я буду пришивать, ориентироваться по этой метке. И ориентировочно у меня где-то середина вот здесь, вот между синим и серым. И здесь вот. И я вот так прикладываю. И серединку отмечаю булавками. Булавкой одной. Девочки, я вообще не швея. И я вот делаю все так, как я... Может быть, есть какие-то способы более удобные или известные. Но я... Как сама поняла, как делать, так и буду делать. И я буду пришивать. Но начинать буду пришивать вот от центра. И вот по этой линии ориентироваться вот так вот буду пришивать. Сначала одну сторону, а потом другую сторону. Вот это лишнее я потом срежу. Вот то, что здесь у меня. Вот у меня булавочка моя. Вот здесь вот я как бы центр определила. И начну отсюда. Опускаю иголку, опускаю лапку и потихонечку вот так вот чуть-чуть подворачивая буду строчить. В принципе, с той стороны-то у меня получилось, наверное, и с этой получится.
Я ориентируюсь по своей вот линии, которую я мелком нарисовала. В моем случае это было мыльце. Я прям вот подтягиваю. Немножечко могу поднять лапку, чуть-чуть вот так вот развернуть. И потом опять опустить лапку. Во время шитья я поглядываю, где моя меточка, чтобы хотя бы ориентировочно рядом с ней шить. Так, одну сторону пристрочила, теперь другую. Я иголку теперь уже могу вытащить, потому что у меня уже там держится все. Тут еще то, что вот это вот полотно основное у меня место занимает, мешает. Я вот эту вот свою эту деталь, я ее вот так вот немножечко даже вот могу поднимать, чтобы удобнее было. Видите, она прямо у меня заворачивается. Все, пришила. Сейчас будем смотреть, что из этого у меня вышло. Сейчас отгладим. Вот, посмотрите, моя деталь. Я ее отглажу, отутюжу, как мне говорят, говорить надо. Но у меня вот здесь вот очень толстая, да, потому что здесь вот пришито. Но я просто отпарю вот эту вот часть. Вот строчки вот эти вот. Вот до этой строчки, где я пришивала веер. Вот это вот я распарю. Я распарывателем поддеваю ниточки. В принципе, мне уже достаточно. Там уже припуск будет. И теперь я вот это вот могу срезать лишнее. Тут главное что-нибудь нужное не отрезать, а то получится артель напрасный труд, как говорила моя учительница в школе, когда чего-нибудь накосячишь. Ну вот, более-менее обрезала лишнее. Теперь у меня все будет лежать гораздо лучше. И теперь мы по моей заготовке выравниваем края с этой стороны и с этой стороны. И у меня из всей моей заготовки остался не зашитым только вот этот вот краешек маленький. Я его тоже также буду пришивать, только сначала немножечко его получше скруглю. Здесь одни швы сплошные, поэтому режется очень трудно. Так, вот получается вот так вот. И я точно так же, как и здесь, буду пришивать криволинейный сегмент. Я опять же на глазок вырезаю вот такой полукруг. Он сюда пойдет. И точно так же сюда вот прикалываюсь. Ориентировочно более-менее серединку. Мне не надо прям. Это же у меня крейзи, мне не нужна точность. И точно так же начинаю пришивать сначала одну сторону, потом другую сторону. Пришила, срезала лишнее и делаю вот такие вот надсечки на этом своем полукруге. Сзади это вот так выглядит. Спереди сейчас увидим. Все отгладили. Срезаем опять лишнее. У меня здесь вот эта ткань красная. Она от какой-то вещи. Тут просто вот где-то есть клеевая основа, где-то нет. Но вот я взяла кусочек с клеевой. Может быть, надо было брать без клеевой, тогда бы она лучше у меня тянулась. Смотрите, неземная красота. И с противоположной стороны в другом углу тоже неземная красота. И, кстати, я не показала, вот из этих обрезков, которые у меня остались от моих вееров, я сделала заготовки под аппликации. Я не стала показывать, потому что у меня есть видео подробное аппликации любой сложности. Я оставлю ссылочку в описании. И еще я вот говорила, что в этом веере у меня 7 цветов, но в результате 9 у меня сегментов получилось. Вот такая общий вид моей заготовки в технике Crazy Quilt. И я расшивать его буду уже в следующем видео, потому что не хочу затягивать видео. Если вам понравилось, вы что-то полезное узнали, ставьте лайк.
Подписывайтесь, конечно же, на мой канал, если вы еще не подписаны. Жмите колокольчик, если вы подписаны, чтобы вам приходили уведомления о моих новых видео. И большое спасибо всем, кто досмотрел до конца.